Здравствуйте. Здравствуйте, что-то немножко заедает связь. Хорошо слышите? Да, хорошо вас слышу. Все нормально. Картинка подмерзает, бывает, но а так, в принципе, нормально все. Во, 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 сейчас лучше стало. Ну да, с картинкой вы правы. Как дела ваши? мои дела, ну, как говорят, в Одессе, спасибо, не дождетесь. Да, да, да. Одесситы говорят так прикольно. Ну, я, правда, не одессит, я донечанин из Киева, зовут меня Артем. Как вас зовут, откуда вы? Меня зовут Наиль, я из Тулы Очень приятно, Наиль. Вопрос, о чем вы здесь разговариваете? Ну, желательно о хорошем, о хорошем, о счастливом, о радостном. Например, про путешествия где вы бывали? Расскажите, пожалуйста. Ой, я во многих странах был. Вопрос просто в том, что вы же являетесь гражданином рожден... Российской Федерации. Большую часть да. разговариваю все-таки с представителями Российской Федерации об отношениях моей страны и страны собеседника. Иногда экономику зацепляем, иногда историю. А угу. разговаривать о путешествиях, ну, я считаю, что на данный момент не камильфо между нами. Давайте попробуем, если, если не пойдет, мы остановимся, в чем проблема? Ну, я не хочу. Всего вам доброго. Я как-то вот, ну не хочется мне с ними разговаривать, а птичка рыбка их хорошем. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут Николай. Есть истории. О чем без разговариваете, Николай? Да, всяком разум. Артем. Ну, я разговариваю обычно об отношениях стран, мои собеседника. Иногда, если человек разбирается в экономике, то экономику зацепляем. Либо же профанский взгляд на историю. Потому что ну, я, я профан в истории, и основная масса моих собеседников вот, такие ну, же профан. Давай. Начнем с экономики, давайте, может быть. Давайте, как вы вот, считаете, что у вас с экономикой происходит, какое состояние у нее? По сравнению с кем? У каждой экономики бывают взлеты и падения. По сравнению с, пред, с предыдущими годами, скажем так, до 22-го берем даже. Это экстремумы какие-то бывают в любом случае. Я понимаю, но вы, вы очень красиво пытаетесь ехать Наша экономика сильная, оценить. оценить. Я понимаю, с кем сравнивать, что, с чем? Вашу экономику с вашей экономикой, Значит, только что? предыдущими годами. Тем, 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 может даже если и упал, но по сравнению с кем она, слабая или сильная. С сравнивать? Ну, если сравнивать э, с топовыми странами мира, то вы экономический карлик. Я ж поэтому не сравниваю с Америкой, допустим, либо с Китаем. Каким, я как он, как он хорошо. Давайте вы же экономист, давайте. Я, это, я хотел бы сравнить, карлик, что -то? я я хотел, чтобы вы сами сказали относительно вот состояния там 2016-18-20 год мне хотел... и сейчас вашей страны, не с какой-то другой страны, а именно это вашей. Тенденция говорю. по вашей стране. Слушайте, ну если вы же экономист, вы должны понимать, что график бывает рваный. Он может быть. есть какие-то экстремы, он не может быть в принципе линейным. Так что вы с кем сравниваете там? Может... Це... Приветствую. Добрый день. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут, откуда вы? Меня зовут Алексей. Я с Кабардино-Балкарии, Северный Кавказ. О чем здесь разговаривать, Алексей? Да так как вот, определенной темы не имею. Я понял. Я разговариваю здесь Мне в основном, в основном об отношениях стран моей собеседника. Иногда зацепляю экономику, если человек понимает в этом. Либо же ну, профанный взгляд на историю. да. Давайте про историю поговорим. Что у вас за взгляд на историю? Ну, я обычно спрашиваю, знают ли россияне что-то вот об истории Украины, об истории России, когда появилась, допустим, Российская империя. А вы не знаете перепись населения Городского города. Нет, подождите, вы, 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 вы подождите, года. По, подождите, вы ну попросите. Вот я вас спрашиваю, вы знаете перепись? Я, и сначала же я задал вам вопрос, вот мне, мне так нравится, когда человек, не отвечая на мой вопрос, сразу пытается накинуть другой вопрос. Сначала ответим на мой вопрос, а потом перейдем к той переписи, хорошо? Вы задали вопрос, вы задали вопрос. Да, да, я задал. Я просто... Наверное. Ну, наверное, наверное, когда появилась Российская империя. Я прослушал, извиняюсь. Вы задали, вы сказали, что люди задают вопросы, когда появилась Российская империя. Я не люди задают, так а что? людям я задаю этот вопрос. И я вам задал этот вопрос. А, ну, вы не задали, вы просто говорили, на какие темы вы разговариваете. Готов? Вы, вы готовы ответить на данный вопрос? Не, я не отвечаю на вопросы. Я сам задаю вопросы. Вы представитель спецслужб? Что вы имеете право задавать вопросы, а вам нельзя задавать вопросы? Кто ты воин? А? Я говорю, кому не нравится, может пролистнуть. Кто? Кто. Кто ты воин? Говорю ты еще ты, раз. ты не понимаешь кто ты такой чтобы я только отвечал на твои вопросы а ты не отвечал на мои тебе не кажется что ты немножко попутался ну давайте начнем разговор по, по ходу разговора видно будет буду я на что-то отвечать буду я на что-то не отвечать или да умеешь, не по... принудить да не пошел ты нахер отвечать на ваши вопросы такая бредявая... Я не буду отвечать на ваши вопросы, вы на мой будете отвечать. Что-то как-то человек немножко это, потерялся. друзья, так, нагадую, у нас есть сбир. Годинка пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбир на третью, третью крымскую бригаду. Хлопцам ПНБ, мы должны купить там монокуляры и бинокуляры. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, якраз того підрозділу, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписами прапор. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які роблять ваш покірний слова. Це хендмейд, я, я такие вещи продаю, а, Ну, для вас я специально делаю такие браслеты и брелоки, вот, что-то подобное. Вот, как вам такий брелок? або такий. Вот браслеты такие, вот все это будет на розыгрыш, а будет еще вот такий браслет с мюллером, это для шанувальников таких. Или такий брелок. Все це буде в розіграшу. там близько 100 подарунків там ще буде інші речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, хто може, або по QR-коду банки, або ось, бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном, на PayPal, на PayPal кратно 5, доларів, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете, кожне 100, 100 гривень або 5 доларів, 5 євро це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато, там більше, ну фактично, як рахувати разом з програмою, то більше 100 подарунків буде для вас з призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони, ви ви, ви б бачили їх вони... Такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете можете задонатити 10, 20, 50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для людей, таких людей теж зроблю для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але але подумаю. Здравствуйте. Приветствую. — Привет. Я з варонжу вами... Андрізовий. Меня зовут Артем, я данічанин із Києва. Меня зовут артем я домичанин. привет Ар... артем я... сквозь ты находишься под пустой как в киев ну сейчас да сейчас я в киеве да, <соспорядок> сейчас... артем киев, а... скажи пожалуйста а ты русофоб или нет нет я я не боюсь русских фобия это боязнь я не боюсь нет. фобия это боязнь я не боюсь Скажи, пожалуйста, вот в сложившемся конфликте между Украиной, Западным миром и Российской Федерацией, ты считаешь, что Россия это какая-то банановая республика, у которой по определению не может быть никаких интересов, в принципе? Или ты считаешь, что Россия это все-таки серьезное государство, у которого с точки зрения безопасности есть элементарные свои интересы? Готов выслушать? Готов выслушать? Конечно. Пылать, не будешь? Для этого в чат Пылать рулет... не будешь? Я для этого в чат рулетки нахожусь. Вот я скажу так, Россия это экономический это карлик, с карлик с имперскими амбициями. Потому что до полномасштабного вторжения Другие ваша полномасштабного э, экономика ваша, ВВП экономика ваша составляла 1,8% ВВП мира. Против, допустим, 20% США, 15% Китая. И китай. если брать Евросоюз как общее экономическое пространство, то там тоже больше 20%. И вы поперли на вот, и, на вот это вот. Извини, пожалуйста, Артем, да? Да. да. Артем, а скажи, пожалуйста... Я просто настолько... Я профессионал сам, и я вот когда со своими общаюсь оппонентами, я вы, стараюсь их выслушать. Вот прям просто задаю вопросы, которые обычно в детском садике задают. А, скажи, пожалуйста, мы империя, которая отстаивает а, а, ст, а, свои интересы. Скажи, пожалуйста, Европа. Она вы... не называется империей, но по сути, а, я закончу мысль, но Европа, по сути, это империя. США, они называются империи империи. Но по тем действиям, которые они делают в этом мире, это империя. Так почему же ты считаешь, что мы должны закрыться в своих границах и не отставить свои интересы, а наши враги в мире делают то, что они делают, беспределят по всему миру, для обеспечения, в первую очередь, своих национальных интересов? Тебе не кажется, что это абсурд какой-то? Все? Я, во-первых, да, сказал, что не, не сказал, что Россия империя. Я сказал, что Россия экономический карлик с претензиями на империю. По поводу того, что Европа и США являются империями, ну, я тебя расстрою, наверное. Ты понятия не имеешь, что такое империя. Европа ⁇ это экономический союз. США ⁇ это государство федерация, федерация штатов, грубо говоря. Федерация не может быть империей, а вы как раз жестко структурированное государство, которое называется типа федерация, но фактически вы, у вас имперский вариант строя, только у вас во главе сейчас не император, а ваш путя, ваш вождь, ваш фюрер который пытается стать императором. Но для того, чтобы быть влиятельным, влиятельной такой страной в мире, все, все цивилизованные страны мира уже поняли, что проще торговать, чем воевать. И лучше экономически завоевывать другие государства, привлекая к себе. А вы же живете в состоянии 16-17 века, когда надо захватить чужие территории. Это доблесть. Это фигня. И кстати, ты вряд ли. Секунду, я закончу. И кстати, у меня очень смешно было слышать фразу о том, что ты профессионал и по-детски рассказываешь. То, что ты сейчас транслировал, говорит о том, что ты далеко не профессионал. А если профессионал, то ты как проф... Профессор, который у нас был, там этот, э, Виктор Янукович, который писал слово профессор через два f Теперь слушаю тебя. На Ближнем Востоке. Вот если ты говоришь, Запад экономически силен, на каком основании Запад уничтожает другие государства э, Ближнего Востока? Какие государства Ближнего Востока он уничтожает? То есть ты, ты, ты не понимаешь, да, вещи этих? Я понимаю, я хочу понять, ты понимаешь это или нет? Потому что у тебя, а у тебя, у тебя пока... Просто... Подожди, у тебя пока просто лозунги. У тебя нет конкретики. Скажи конкретику. Кто, да, когда, строит когда строит где уничтожал. Это естественный... Ой, господи. Федерация Порядок. строит новый Поэтому миропорядок. когда ты говоришь, что Ой. Россия экономически... Да мы на хую вертели всю экономику Европы, всю экономику Запада. Здесь в первую очередь играет оружие, а не экономика в первую очередь. Поэтому да, Запад Вы, вы классно показали оружие свое, что от, от вашего оружия отказывается. Индия, отказывается большое количество государств и говорит, да нафиг оно нам нужно. Не удался. И на сегодняшний день Запад. Ах, специально для таких тугих поток, это бесполезно. Специально для таких тугих объясняю. Если вы такие мощные, если у вас такая огромная военная машина, то объясни мне, вот такому глупому человеку, алло, объясни мне, вот глупому человеку, как вторая армия мира два года не может взять 22-ю армию мира. Поэтому Российская Федерация... Я понял, это уже пошел лозунг такой, вот, ну, э, все, кто вчера был на стриме, помятают, у них э, вот в ухо вставлена канализационная труба, в которую гадать там Соловьев, ну, пропаганда вся их. И вот э, под тиском э, рота, вот, пощека-то, открывается и начинается вот это испражнение.